мы обсудили очень много вопросов. И я думаю, главный вывод. Мы договорились встретиться в конце февраля в, Суху, в Батуми или в Тбилиси. Скорее всего, в Батуми. С министрами мы пригласим, грузинская страна пригласит министра транспорта Литвы, Белоруссии, Украины, соответственно, принимающая сторона Азербайджан. То есть весь путь до, из Балтийских портов до Китая. Мы хотим обсудить новый коридор, мы хотим обсудить тарифы, мы хотим предложить рынку, в том числе и контейнерных перевозок, конкурентную услугу, которая позволит нашим портовикам, нашим экспедиционным компаниям на всем протяжении от Балтики до Китая иметь конкурентные преимущества, пользоваться именно этим путем. Это главное то, что мы сегодня обсуждали. Если мы, нам удастся в Батуме в конце месяца договориться о едином тарифе, то наши грузоотправители и грузополучатели будут очень довольны. Ну так мы обменялись опытом дорожного строительства, реформ, которые проводят Грузия сегодня, которые очень интересны, так как это тоже постсоветская страна, и мы столкнулись с теми же проблемами плановой экономики, поэтому нам грузинский опыт очень интересен.